Мне необходимо разжечь костер. Для этого мы накидали мелких веточек, принесли с собой чуть-чуть этилового спирта, чтобы не было никакого плохого запаха от огня. И сейчас мы посмотрим, как это все дело загорится. А вот никак оно не хочет загораться на этиловом спирте. А нет, загорелось. Сейчас чуть-чуть нальем. О, смотрите, даже не видно. Видите, горит абсолютно прозрачным пламенем этиловый спирт. Это чтобы не было у шашлыка никакого дополнительного привкуса. Будем шашлычок готовить. Вот у нас такой абсолютно такое чистое пламя на этиловом-то спирте. Ну, Игорь, иди сюда. Сейчас, секундочку, я распалю костер, только потом. Сейчас я жутко занят. Этиловый спирт дал свой первый результат. И костер у нас пошел. Мы сейчас его будем потихонечку подкладывать.